Всем привет на канале Мы в мире. У нас поломалась очередная оптическая мышка. Стала постоянно зажата левая кнопка. А с такой мышкой невозможно работать. Давайте ее вместе разберем, посмотрим как она устроена и что в ней сломалось. И главное, что с этим делать. Открутим снизу шуруп, чтобы открыть корпус. Готово. Теперь аккуратно снимаем верхнюю крышку с кнопками. Видите, внутри одна плата с сенсором, светодиодом, роликом и кнопками. А вот как работает ролик с кнопкой. Щелчки есть, значит он в порядке. Правая кнопка тоже щелкает. А вот левая кнопка конкретно залипла. Видите, нажимаем, а щелчков нет. В этой кнопке причина поломки. Давайте разберем дальше и посмотрим принцип работы оптической мышки. А это пластиковая призма с линзой, через которую луч света попадает в сенсор. Вот, собственно, в работе голая мышка без корпуса. Даже так с ней можно работать, если она исправна. Работает оптическая мышка очень просто. Луч света от светодиода через призму попадает на поверхность стола или коврика для мыши, и отраженный свет распознается сенсором, как крошечной фотокамерой. Затем преобразуется в электрические сигналы, комбинируется с сигналами от датчиков и кнопок и поступает в компьютер. Все просто и недорого. Именно поэтому, если оптическая мышка сломалась как у нас, то проще ее заменить, ведь даже нашему коту совсем не интересны нерабочие мышки. А вот на замену приобрели эту новую хвостатую оптическую мышь, которая стоит порядка 100 гривен, что равняется 3 долларам или 200 рублей. Будет служить пока не сломается. Друзья, подписывайтесь на канал. У кого такая же оптическая мышка, ставьте лайк. И если вам понравилось, тоже ставьте лайк. Всем до скорой встречи.